Ну что, пацаны, мы с Вовчиком в Киеве, да, в Киев... сразу приехали. приехали в Киев, дождь начался, сейчас, короче, будем ехать ближе к центру, покушаем, зарядим телефоны, по бо... йо ой, -ой, ой мы приехали в э, пол седьмого, с Вовчиком, да. чуть не проспали блядь, нашу, эту, нашу зупинку, да. подорвались, встали бегом, хоп-хоп-хоп, вышли, выскочили, и все, дождь начался, Такой, мы, конечно, не были готовы к дождю, потому что у нас ни кофт, ничего, нема, вообще, аж чуть прифигевший, еще и, блядь, Вова додумался взять целый пауэрбанк, шнур, облачок нельзя. Ты даешь. Ну, я, короче, поделюсь, с общем, понятно. Потом уже ближе что-то интересного подснимать буду. Показывать будет такой вложик небольшой. То увидимся, да, вовчик? Да. С Вовчиком уже немного перекусили, немного да. раздуплились. Сейчас мы на центре Киева. Сюда приходим с Вовчиком вот сюда в центр, посмотреть на Майдане. Постоянно все больше и больше этих пропорций да. встает. Ну, нечего сказать, пока Такая... шок. Да, Поживает. Сейчас, короче, минуток через 30 будем уже двигаться до первого друга нашего, подснять футбольные видосики. Потом ближе к уже к обеду отправимся в поле за лепухи. Так. И надеюсь, что в следующий день мы на два дня приехали. Надеюсь, что в следующий день мы поедем уже к боярскому Андрюхе. Там что-то уже подснимем. Вот такие дела? Посмотрим, что бабушка вы положила на тормозок. Вот. Булочка. Булочки, да. Бабушка Буве постановила, уже -то мы тормозок и он никогда не съедается. Ну, там, там то там форма, там такая. Ну, кто такая, такой? такой, я, я имею в виду тормозка, понятно? Да. Пепси. Ох ты, гадина, заховал все-таки. Да, я его знал. Это, всегда, я так и знал, что у него пепси есть. А что там еще? Ходи. А кексы ты съел? Текси из за сумки. Так они тоже, чтобы не испортились. Потому или... что я, я спал в ту поезде. Я не мог быть здесь. Так, понятно. То есть что у меня не спал. А ну, открой сумку, не тогда уже ханаем им кексам. А ну-ка. Я уверен, на 80%, что они раздавлены. Да. Вова, ты гонишь! А как ты додумался положить кексы в сумку? Ёб... Вру! Как же можно приехать в Киев и не сходить на вот это прекрасное место! Очень красиво в Очень тут в Киеве классно, йоу. Сейчас мы трошки с Вовчиком прогуляемся. Да и будем уже ехать. Это, да, ехать до друга. Вот смотрите, как выплывают такси Все, Все, Что, я в Киеве? Очень классно в я... Киев просто для меня, я не знаю. Как просто любимый да, город. Да, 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 любимый город. Будет спать спокойно. <плодисмент> так, уже приехали на первую локацию Снимать видосики по футбольной части ловщик. Уже размятый С мухой встретились Сейчас будем рубиться голову Бу будет доказывать своих предаторах Что будет лучше предатор или пумы Let's <плодисмент> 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 О, Вова, на камеру что-то На камеру играет. Сиди, сука, просто. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Ладно. А футболочка-то? А Блин! Короче, с футболом Вовчика не пошло сегодня что-то. После больницы с непривычки оно тяжеловато, я думаю, по-любому. Тем более толком не разминался. А еще и жара на улице, то, короче, в не футболе не пошло. В принципе, мы и не ехали с целью на футбол. В общем, трохи хотел, но Пепси, Пепси бьет. Смотрите, пока я не вижу Пепси. Сейчас. Сейчас, будет пить Пепси. Пока я не вижу. Оп. Опа. Зафиксировано. Бабушка его все равно узнает. Оп. Поставил, типа ничего не было. Оп. И убегает сразу. Сейчас девяточку даст после Пепси. Короче, да, Влог не удался, потому что замотались вообще там по делам. Короче, то в итоге влог получился Да. То, короче, ну, не знаю, выйдет, оно или нет, но если выйдет, то будет такой короткометражка, короче. Ну да. Ну да.